Это актуальное интервью в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. В Национальном художественном музее открыта выставка «Три графика». Творчество каких художников представлено, чем интересна выставка. Об этом и не только. Гостья студии Мария Шестакова, методист по научно-просветительской деятельности Национального художественного музея Якутии. Мария, здравствуйте. Здравствуйте. Вот чьи работы представлены на выставке, почему обратились к творчеству именно этих художников? Выставка «Три графика», она посвящена творчеству трех последователей и представителей знаменитой Ленинградской школы советской графики: Андрея Башкова, Юлии Долецкой и, Леонида Башкова, Юлии Долецкой и Андрея Бодрова, которые каждый по-своему интерпретирует графическое искусство и имеет свой неповторимый стиль. Экспозиция выставки состоит из более чем 70 их самых известных работ, выполненных в разных жанрах. Ну вот на выставке представлены графические произведения. Расскажите, пожалуйста, об этом виде искусства, в чем его особенности? Графика — это прежде всего изображение, выполненное с помощью линий, штриховки и пятен, которые рождают тональные нюансы. Если говорить об основных понятиях, наверное, лучше говорить об основных понятиях, чтобы не слишком подробно, то графические произведения можно разделить на две большие группы. Это рисунок и печатная графика. Рисунок, он выполняется на бумаге или заменяющем ее материале, и он всегда уникален, то есть существует в одном экземпляре. А печатная графика, она же может быть тиражной, то есть это гравюра всякого рода разновидностей. Это и дерево может быть, и металл, и камень, и линолеум. Вот в зависимости от материала гравюры она еще подразделяется на несколько техник. Допустим, если это дерево, то это ксилография, камень — это литография, а металл — афорт. Так. На металле, да? На металле, да, афорт, и на камне — это литография. И прежде чем создать оттиск, для каждой печатной формы для каждой гравюры создается ее печатная форма. То есть на металлической или деревянной доске вырезают или гравируют рисунок специальным инструментом, затем наносят типографскую краску, после чего уже получают оттиск, отпечаток на бумаге, это называется эстампом. Печатную графику можно тиражировать, то есть можно с одной доски получить множество оттисков, то есть можно ее тиражировать. Возвращаясь к нашим художникам, коротко о них. Леонид Башков, представитель старшего поколения графики, родился в 1931 году в Амурской области, в городе Сковородино. Окончил Иркутское художественное училище, один из лучших выпускников графического факультета Института Ильи Репина в городе Санкт-Петербурге. Вся его дальнейшая жизнь она прошла именно в этом городе. Преподавание в лучших художественных вузах страны, рисунка и афорта, участие на выставках страны и межрегиональных выставках также. Юлия Долецкая, его супруга, коренная петербурженка из семьи творческой интеллигенции, как художник очень разноплановый, многообразный, в своей работе использует множество техник, начиная от афорта и вот как раз-таки до угля и акварели. Она много времени посвятила преподаванию, сотрудничала с известными изданиями и детскими журналами. И Андрей Бодров, ученик Леонида Башкова, то есть эти три художника между собой как-то связаны. По первому образованию Андрей Бодров инженер, большое искусство он вошел стремительно и ярко, не провозглашая каких-либо новаторских идей и не поддаваясь трендовым течениям, он бережно хранит традиции и продолжает развивать достижения знаменитой школы графики Ленинграда. Ну вот, кстати, чем знаменита школа графики Ленинграда, в чем ее особенности, да? В свое время именно в этой школе когда говорят «Ленинградская школа графики», больше это говорит о территории, в которой она возникла. То есть все эти люди, они учились в городе Санкт-Петербурге. И зародилась необыкновенная эстетика, которая находит свое продолжение в творчестве этих трех художников. А будет ли что-то представлено из собрания Национального художественного музея республики?
Да, конечно. Почти каждый привозной выставочный проект, любая выставка, она дополняется экспонатами из коллекции Национального художественного музея. Так и в этот раз экспозиция выставки «Три графика», она дополнена декоративно-прикладным искусством и скульптурой и собранием нашего музея. Можно будет увидеть такой сервиз, посвященный поэме Руслана Людмила, и еще скульптуру можно строителей, так и многое другое, еще кое-что есть. А вот сколько работ всего включает данная экспозиция, вот именно если говорить о графиках? О графиках, как я уже сказала, более 70 работ, их самых известных, плюс дополнение вот наших коллекций. Ну вот как долго будет работать выставка для якутян, ну или можно ли ее посетить по Пушкинской карте? Выставка, она работает до 1 октября. И, конечно, как и все наши мероприятия, как и все наши выставки, она доступна по Пушкинской карте также. Ну вот кому в первую очередь, как вы считаете, вот будет интересен этот выставочный проект? Какие-то его особенности интересно раскроете? Поскольку выставка, она богата жанровым многообразием, так и представлено очень много техник. Говоря про жанровое разнообразие, нужно отметить, что там есть как иллюстрации к детским книгам, так и пейзажи, натюрморты, портреты, тематические рисунки, жанр ню, посвященный красоте тела, да, то выставка, она найдет своего зрителя в лице широкого круга посетителей, начиная там, от школьников, заканчивая профессиональным кругом. И каждый найдет отклик, ну, что-то для себя. Вот хочется услышать ваше мнение, да, вы всю эту экспозицию уже видели, наверное, не первый раз, да, что бы здесь могли подчеркнуть, на что, может быть, стоит обратить внимание? Так, ну, как я уже сказала, каждое произведение, оно уникальное, оно погружает в свою какую-то неповторимую атмосферу, но вот лично для себя, может быть, по своему ощущению, я бы отметила, выделила тихие сюжеты городских и сельских пейзажей Андрея Бодрова, которые как бы приглашают зрителя немножко замедлиться, осознать и вспомнить красоту, разлитую в буднях, дворики, городские деревья, ночной свет ночных городов, таинственный снегопад, его исполнение приобретают какую-то свою неповторимую интонацию. Может быть, какое-то произведение одно можете выделить, которое вам особенно понравилось и запомнилось? Ну вот серия Северская, вот как раз-таки пейзаж, тихая графика. Ну вот какие еще выставочные проекты сейчас актуальны и доступны для просмотра зрителей в Национальном художественном музее Якутии? Национальный художественный музей Якутии. Музею всегда есть что показать и чем порадовать жителей нашего города и гостей. Так, стоит отметить с того, что в городе Якутске действует 5 филиалов Национального художественного музея. Начнем, пожалуй, с основного здания, которое располагается по адресу Кирова, 9. Помимо постоянной экспозиции, которая включает в себя искусство отечественное, русское и искусство Якутии, и вот выставка «Новая три графика», продолжает работу главная выставка этого года «Иван Шишкин. Живопись и графика» из собрания Государственного музея изобразительных искусств Республики Татарстан, откуда был родом вот великий пейзажист Иван Иванович Шишкин. Выставка эта работает до 30 сентября. Там есть еще интерактивная зона, где можно ощутить запахи леса и погрузиться в красоту пейзажей Ивана Ивановича Шишкина. Также работают 2 временные выставки якутских художников. Это живописца Зинаида Капитоновна Курчатова, и выставка называется «Стремительный полет». И выставка одного из ярчайших представителей якутской графики Валериана Васильева. Выставка так и называется «Высоты Валериана Васильева». И тут стоит сказать, что вот эти вот 2 художника, они ушли из жизни, они рано ушли из жизни, но оставили после себя значительное наследие, с которым приглашаем познакомиться. Так, дальше у нас работает галерея зарубежного искусства по адресу Петровского, 4. Помимо постоянной экспозиции, в которой представлено искусство Западной Европы и искусство Востока, в галерее работает временная выставка «Сей человек», посвященная западноевропейскому искусству и собранию нашего музея. Также действует вот до конца августа Open Air
инсталляция, то есть арт-инсталляция под открытым небом художников-керамистов Аюши Ларионовой и Анастасии Ганеровой под названием «Другие миры». Вход, кстати, вот на эту арт-инсталляцию он свободный. Располагается арт-инсталляция в сквере галереи зарубежного искусства. Это такой тихий уголок, где можно отвлечься от городской суеты. Дальше. Картинная галерея академика Афанасия Осипова. Тут название говорит само за себя, что постоянная экспозиция галереи знакомит нас с наследием классика искусства Якутии Афанасия Николаевича Осипова, которому в этом году исполнилось бы 95 лет. Еще у нас есть дом художника. Он располагается по адресу Лермонтова, 31/2Б. И в ней работает сборная выставка якутских художников «Саха-гардероб». По многочисленным просьбам посетителей и в связи с большим интересом данная выставка продлена до 15 октября. Что из себя представляет экспозиция? Экспозиция она посвящена теме национальной одежды народов Севера в исполнении разных художников. Можно увидеть как и произведения классические, живопись, графику, так и современные арт-инсталляции. И у нас еще остался наш последний филиал, называется «Выставочный зал». Он располагается через дорогу от основного здания по адресу Кирова, 12, в здании Кондрагметалла. И в ней также продолжает работу недавно открывшаяся выставка «Окно в Париж», которая погружает зрителя в неповторимую атмосферу Франции. Экспозиция состоит из частных коллекций печатной графики таких культовых мастеров, как Анри де Тулус-Лотрек, Пабло Пикассо, Жан Маршан, Анри Матисс. И, в общем, это очень интересная выставка. Приглашаем всех жителей. Ну, действительно, экспозиций много, Да. Выбор достаточно широкий. Мария, большое спасибо, что нашли время, пришли к нам, ответили на наши вопросы. Желаем, конечно же, побольше посетителей. Ну и, наверное, рекомендуем посетить выставку «Три графика». Да. На тему, которую мы сегодня и говорили. Ну и выставки Шишкина остался всего 1 месяц, поэтому, уважаемые телезрители, успевайте. Да. Я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале. Всего.